Так, всем привет. Сегодня будет гайд на Бэтрайдера. Играть будет мидер команды Тундра, BZM. Аспект он выбрал на третий спал. В целом на Бэтрайдера оба аспекта играбельны. Их отличие в том, что с аспектом на напалм вы максите напалм и бьете с руки и билдитесь через ПТ пику. С аспектом на третий спел вы, начиная с 4 уровня, максите Firefly и играете через Blink БКБ Ганим. Вот. А в драфте, где в падлу бить героев, либо просто это невозможно, допустим, здесь в Туска там особо не побьешь, ну, в Туска, в Панга просто вас закатают, поэтому чуть в падлу, поэтому он решил просто вот киллы посетапить и попрыгать, и покачаться с Firefly. По Старбаю всегда танго 5 веток. Ферик вам не нужен. 5 веток просто на максимальные статы. Чтобы закидывать врага напалмом, и была бесконечная мана почти до батла у вас, чтобы до батла дотянуть с этими 5 ветками. Сразу же, как только встречаются крипы, начинает закидывать врага напалмом. Прям в пачке стоит. Просто чуть ли, ну, вот на краю оранжа таура, просто закидывает напалмом, рэд-кликает. Хочет максимально быстрый второй левел себе и максимально испортить врагу начало лайна. Он просто на панга вынужден стоять за тавером и крипов добивать контестить только спалами. Если он подходит к пачке, как сейчас, то он за это моментально, ну, теряет пол лица просто. Подошел и сразу же, ну, дал спел и отошел. У него больше нету выхода просто. Если у врага нету на ранних левелах никакого эскейпа и станов, можете на втором уровне и третьем похолодить скиллпоинт, чтобы, если вдруг окажетесь у врага за спиной, либо враг слишком вас передавит, как-то, да, в пачку там пойдет, либо по тарам крипов вас донаить, чтобы вы его под напалмами убили с Firefly просто. Так как тут у Пангольера есть два эскейпа целых, он, ну, скиллпоинты ему холдить нет смысла. Просто берет дефолтную раскачку. Также, если бы он стоял в какого-нибудь другого мидера с контролем, по типу Шторма там, или Шарка, который бы его там замедлил, да, либо схолдил был скиллпоинт на стан. Вот. В таких героев он бы тоже также не брал Firefly. А вот в какого-нибудь другого мидера, у которого ну, нету контроля на первых левелах, там, условно, SF, у которого вообще нет контроля, и он может задавить, либо какой-нибудь экзортовый инвокер, вот в них можно похолодить скиллпоинт спокойно. Бочку всегда используйте, когда враг уже от вас почти убежал. У бочки очень огромный рейндж. Почти, ну, даже больше, чем у блинка. Поэтому просто ее кидаете, когда враг уже почти убежал от вас, вы уже не дотягиваетесь тычкой, и просто кидаете его к себе, чтобы дать еще пару тычек ему в догонку. Вот выпуливает пачку чуть из-под таура, чтобы ее слишком сильно не впушить. И сейчас она идеально умрет под подход следующей пачки. И теперь у него линия будет стоять под его хайграундом, и Пангалер вообще ничего не сможет. И если он подойдет к пачке, ему в спину сразу же выходит его сап Бэтрайдера, и умирает Пангалер сразу же. Держит скиллпоинты себе, чтобы, если что, вкачать Firefly. Если не нужно, будет просто вкачать там все условно бочку и напалм. Ну, бочку напалм вряд ли, он может напалм просто... Ой, бочку вкачает в 2 и все. Вот. Подумал, что сейчас убью, сразу же взял Firefly. К сожалению, убить не получилось.
Просто не подпускает бедного Пангольера к пачке, КД проливает, стакает на нем напалм, качается, к нему постоянно выходят сапы под мид. Даже если бы к нему сапы не выходили бы, этот Пангольер бы все равно умирал без шансов. Сапы — это просто ускорение процесса, так скажем. Вот с таким аспектом всегда просто тапа квинлейс и фаст травела выходите, чтобы у вас было много МСа. Именно смысл травелов больше в том, не чтобы по линиям летать именно на бетике, а в том, чтобы 550 МСа просто бегать за счет аспекта. Заходит к кругам в двойку спокойно, понимает то, что тут качает стаки Драксир. Также против всяких бестмастеров и прочих котлов и прочих героев старайтесь заходить по возможности, там, допустим, активку законтролили в топе и стараетесь зайти в двойку, просто прочекать стаки, чтобы, если что, их забрать, и враги, ну, не успели их задефать. Именно на бетике вы можете на 8-м левеле, если у вас Firefly в 4, вы можете даже в соло забрать практически, ну, full стаки эншей. На 6-м, 7-м левеле вы без проблем забираете стаки обычного биг кемпа. Вот сразу же выходит под виздом, понимает, что тут он тоже без шансов всех убивает, даже без лосо. Аккуратно ходит по героям Firefly, стакает напалмы. Всегда старайтесь на миду выходить под виздомы всякие, забирать, потому что это очень важно. На низком рейтинге, если вы играете в сол, к вам команда, скорее всего, не пойдет, поэтому просто проговаривайте это, опять же, заранее. Допустим, на 6.30 говорите, то, что вы сейчас через двойку побежите на визном, чтобы челы за эти 30 секунд успели инфу обработать и подойти к вам. Вот покупает у него с травлами и так 425 МС, и как только там будет примерно половина действия Firefly, у него сразу же там будет 550 МС, и он просто любого героя догонит в доте. Аккуратно старается сразу же на пачках не показываться, чтобы если вдруг какой-нибудь сап условно, либо даже мидер захочет выйти сюда и лутнуть эксп и толкнуть пачку, чтобы он из кустов сразу же вышел и там нажал бочку лосо и убил героя. Ну вот как сейчас, скорее всего, и будет. Просто всегда шарится по кустикам, чтобы враги его не видели, чтобы была возможность вот так вот выйти в любой момент и убить героя, и фрикилл получить. Фарм свой старайтесь там максимально как-то максимизировать. Если нажимаете Firefly, бежите сразу по нескольким кемпам, допустим. Если бы сейчас ему не нужно было, допустим, на бетик идти в топ, он бы сразу же качнул 3 кемпа с помощью Firefly от Баунти до кемпа, который около Т2. Дальше всегда Блинк, потом всегда БКБ и Аганим. Просто БКБ, чтобы вы спокойно возили героев и вас там не сбивали, не станили, и Аганим просто, чтобы 2 таргета цеплять. Дальше можете купить себе просто шмотку, чтобы как, ну, на файт какой-нибудь, чтобы было легче выигрывать. Там либо рефрешер какой-нибудь, либо шиву. Можно там еще условную линку сварить в лейте, если там у врага какой-нибудь БКБ-контроль, из-за которого вы не сможете в лосо там вывести нормально. Вот, то есть Баратрум какой-нибудь или Бейн. В начале игры до минуты 20 можете лосо вообще не жалеть. Даже если там бедный сап 500 хп, все равно нажимайте лосо, чтобы потратить минимальное количество времени и сразу же убить героя. Уже ближе к лейту стараетесь цеплять героев,
Саганом, просто два героя цеплять сразу, либо э, во время файта увозить enemy carry из файта, чтобы он не смог бить. Либо наоборот, там какая-нибудь дровка стоит, за миллион ранжи бьет вашу команду, а вы, ну, знаете об этом, ожидаете это, и сразу же блинкуетесь, и привозите максимально близко файт. Вот, как я говорил, Бетик вообще спокойно может закачать стаки. Вот. Смог на пол дропнул, чтобы сейчас показаться, забрать активку, а враги прокликали и не увидели бы этот смог. Ну вот в итоге враги не ожидают, что они сейчас смокнутся. Но эта фишка больше, если вы играете в пачке какой-нибудь. Вот, но все равно полезная штука. Вот. Также можете дропать шмотки на пол в кусты, если играете, допустим, на том же бетике, и если вы хотите показаться без блинка на линии, то есть, условно, вам пролетел блинк, дропнули его в кустик, вышли на пачку, отпушить ее, у вас чел блинка не видит, на X-пачку спокойно выходит, а у вас уже блинк просто. Вот. Просто по КД вот старается качать как можно больше кемпов за один Firefly. Ну, пачку, кемпы и так далее. Чтобы по фарму не проседать. И по крипам. Сейчас будет бот тэпаться, просто, скорее всего, помогать команде. Заранее нажимает Firefly, чтобы уже при прыжке у него было много МС, и у него было много спелл дэмэджа, чтобы настакались, ну, эффект от аспекта. Вот. Всегда, то есть, если вы хотите прыгнуть в героя какого-то, либо залететь в какой-то файт, то сначала нажимаете Firefly, 2 секунды, допустим, с ним бежите, ну, за 2 секунды до блинка нажимаете Firefly, бежите, у вас в итоге вы запрыгиваете файт уже с доп МС и уже с доп спелл дэмэджем. Это, ну, будет намного лучше, если вы сначала прыгнете, и потом у вас начнется настакиваться эффект Firefly. А когда вот так вот заходит аккуратно в вражескую двоечку, там прокачивает вражеские кемпы аккуратненько, вот так вот сквозь деревья проходит, прокачивает и уходит моментально, вообще без риска какого-либо. Даже если в него прыгнут, ну, его все равно поймать не смогут. Сразу же смокается, чтобы сейчас тут убить героя какого-то и забрать Рошана с Урсой. Ну, Урса, скорее всего, соло просто пойдет его забирать. Пока тут файт происходит. Ну, мистер Кристаллис так не думает, видимо. Всех убили, сразу же не теряет времени, идет качать кемпы. Заранее уходит от него, потому что он догорит от Firefly, не дорит-кликивает до конца его, чтобы успеть стакнуть двойку. Стакать тоже очень важно себе на бэтрайдере по пути где-нибудь, чтобы потом возвращаться, если ничего не происходит, и там прокачивать. Ну, либо как минимум ваша команда закачает, и вы себе экспу голду получите. Сразу же вот качнул там пачку, плюс 2 кемпа. Аккуратненько в кустах стоит, ждет, может какой-нибудь сап выйдет, линию отпушить. В Герыче не прыгает, потому что понимает, что не пробьет соло. И на мапе к тому же никого не видит.
дождался команду. Сейчас тэпнется еще один чел, и под его телепорт уже вот врывается и спокойно убивает героев. Сейчас сразу же побежит куда-нибудь на next camp, скорее всего. Wait Moon Bounty украл. Хочет пока что себе просто БКБ докачать и не делать никаких мувов, потому что с БКБ они уже 100% там заберут Рошана какого-нибудь, уже это в боте, скорее всего, будет. И потом на Торма условно пойдут. Вот. Пока что не хочет никаких агрессивных мувов делать, потому что у врагов уже есть чем ответить, а у Бетика КД ЛСО просто ждет свой Power Spike и КД ЛСО. Талик на 10-м скипаете, он не очень сильный, просто докачиваете остальные спеллы. Вот. На 15-м берете либо правый, либо левый, от ситуации смотря, если левый, если там есть какие-нибудь герои, ну, если суперактивная игра, и в героев прям нужно по КД лоса нажимать, тогда можете левый взять, но это редко, зачастую правый берете. Опять вот прилетел БКБ, и сразу же нажимает смог и идет с командой что-то делать. Если вы играете, опять же, с соло и на лоу ПТС, можете это проговорить заранее. Типа, там, ребята, го покачаемся. У меня там БКБ 1000 голды, докачаем, нажмем смог, убьем их. Вот. И неважно, на каком герое вы вообще играете и на какой позиции. Всегда просто, если хотите, чтобы ваша команда что-то сделала, проговаривайте это заранее. Либо не жалуйтесь, что она не помогает вам. Пошел делать движуху в боте, чтобы там Рошу враги не задефали, потому что там враги бы, ну, чисто в теории могли бы убить команду Дайр. Вот, сейчас будут уже играть по топ, чтобы Торма забрать. Урса сейчас распушит, и все молятся в топ, чтобы Торма забрать. Он Жакс отпушил пачку Гейтуиса. Бетик на активку бежит. И после активки тоже в топ. Ну, там Урса сейчас уже заберет его, наверное. Они вдвоем будут забирать. Либо Урса один даже заберет. На Урса один просто забрал. Если у вас там керри, который не может убить соло, ну и героя нету, который соло убивает Торма, то нужно туда хотя бы второй молодца. И опять же команде заранее сказать на 19:30 там гол Торма под 20-ю. И самому распушить там линию в топе. Просто стоит в кустиках, пока ждет героев вражеских. И вот сейчас будет под каждое КД лоса убивать их. И вот без Туска они уже намного слабее, потому что Туск дает и контроля много, и подсейвить может сноуболом, и урона много тоже очень. И без него они сейчас будут просто терять Т2. Опять идет контролить активку сейчас под мид.
Если выпадет какая-то хорошая активка, могу даже без Урсы пойти. Вот ДД выпало. Почему-то не забирает он его, правда. Странно он что-то сделал на Биземе. Но в итоге все хорошо получилось. Сразу же идет отпушивать топ, потому что в миду команда и так справится против Виспа бедного и Драксира без ульты, и Гира тоже без ульты. Они просто... Тиммейты его заняли лес, а он пошел отпушивать линию, единственную, которая не запушена, чтобы им просто было легче, чтобы их там не отзеркалили никак. Или там условный Висп бы с Гералетом не полетел бы и не разбил им Т2 в ответ. Чтобы такого не было, сразу же полетел отпушивать. Если чё, Травлах сразу вернется. Аккуратненько понимая то, что на мапе никого не видно. Аккуратненько из кустов отпушивает кнопками своими линию, чтобы не показываться, чтобы у него не прыгнули. Позиционку держит. Если бы не было бы травелов, то он бы после отпуша этой пачки уже гейтовался бы. Но так как у него травела, он может здесь чуть подольше остаться. Потому что он в любой момент прилетит там на крипа просто за спину и поможет. Так он просто качается, опять же, до своего пауэрспайка. Хоть они сильные и у них целых 20 тысяч преимущества, они все равно понимают то, что они могут закинуть игру рандомной смертью какой-то. И поэтому просто максимально на верочку играют и докачивают Аган на бетике. Ну и остальные шмотки на других героях. Ну, вот сейчас Аган на бетике прилетел. Там у Наги Грифсы Реди, у Урса сейчас даже 100 голды БКБ. И они уже с ними пойдут там смаковаться, играть там, может быть, под Next Рошана. Вот Аксу БКБ тоже долетела. Все, и вот сейчас они уже реди. Не идут, несмотря на огромное преимущество, не идут убиваться в героях бесконечно в ХГ и в Тавра в целом. Вот можно еще после Агана форсик какой-нибудь взять, чтобы прыгать в героя и выфоршиваться к команде. Так ну, быстрее будет. Вот. То есть у вас после Агана выбор либо рефрешер, либо Шива, либо форсик. Иногда можно Катерин какой-нибудь взять. Сразу же, не теряя времени, пошел топ отпушить, чтобы сразу же после килла Виспа команда подошла и сломала Т2 в топе последнее. Ну вот не стал его добивать там ради килла какого-то. Вот в итоге взял, ну в итоге решил брать не реф, а форс. Все-таки. Все три внешки открыты. Сейчас им нужно просто на псе вот этом в боте, допустим, Гира убить. Либо еще, ну, просто вот так вот ловить героя с ХГ и уже после этого заходить. 5х5, и вы никогда не идете в ХГ долбиться.
И опять же, через мид тоже на ХГ никогда не заходите, только если враги мертвые. Вот у них вроде в миду пачка впушена, они могут зайти через мид, но они все равно не заходят, потому что понимают, то, что в миду это делать падло. И ждут просто, пока стопы из бота крипы подойдут, чтобы уже зайти с сайда. Подвышли, пока что, наверное, шмотку хотят какую-то докачать. На Аксе Акторин, на Наге Аган, на Урсе Абиссал хотят. Просто прям на верочку жестко играют. Аккуратненько пушивают пачечки. Firefly, его вообще не видно. Чтобы еще такая фишка, если вдруг кто не знает, чтобы понимать, где пачки вражеские, вы можете зеркалить их со своими. То есть вот ваша пачка спустилась с лесенки, и вот вражеская пачка тоже уже вот спускается с лесенки. Вот, или, допустим, ну, и так со всеми лайнами работает. То есть здесь там только спустились, здесь только спускаться будут сейчас. И со всеми линиями такая же ситуация. Вот они вышли. Вот. И это очень вот помогает в лейте, что когда к вам заходит на ХГ, что когда вы заходите на ХГ, чтобы сплитить, это очень сильно помогает. Со временем вы уже без вот этого просмотра на своих крипов уже запомните все тайминги подхода вражеских крипов и уже без этого будете ориентироваться. Шмотки докачаны у всех и хотят вот просто сейчас на лосо героя подцепить. Сейчас любой герой показывается, он нажимает в себя форс, блинк, ну, сначала третий, потом форс блинк, и героя буквально с ХГ вытягивает. К сожалению, никто не показался, поэтому сразу же пошел качаться, не теряя времени. Сканы по КД кидают какие-то, чтобы, возможно, врагов как-то запалить и туда побежать. Ну и сейчас будет last fight и ГГ напишут энами. Скорее всего. Вот и все. Просто на Бэтрайдере своими действиями, то, что он в начале Виздом отжал, то, что он по КД стапит киллы, не умирает, не показывает на карте, отбирает у врагов фарм, по факту выиграл в соло игру. Вот. Пишите, каких еще героев хотели бы увидеть. Или, возможно, от какого-то конкретного игрока увидеть какого-то героя. Вот. Все, всем спасибо. Подписывайтесь.